Владимир Высоцкий в Австрии. Лето 1977 года. После концерта в Вене к нему за кулисы подходит сутулый мужчина. Потертая одежда, хороший русский язык. Владимир Семенович, извините меня, тут мои письма. Кому? Какие? С таким к великому барду еще не подходили. Домой письма, в Союз, к родным. Вы единственный, кто может отвезти. И он протягивает Высоцкому пачку. Без марок и без точных адресов. Только мама, Ленинград, батя, Воронеж. И телефон в каждом городе. И еще 20 таких писем. Высоцкий берет все. Тайком от импресарио с другом, которым делит номер, обсуждают. Отпарывают подкладку пиджака и надежно прячут. Зашивают. На границе у Высоцкого ходуном стучит сердце. Найдут и сдадут. Таможенник внимательно смотрит. Встает и уходит. Возвращается с начальником смены. Сдали. Но сдали то, что на таможне сам Высоцкий. В очереди за автографом половина смены. И вот он дома, на Малой Грузинской. Просит Марину подать лезвие. Под вечер он набирает написанный телефон. Алло, это Раиса Константиновна? Да. Я от вашего сына. Он в Вене. Что с ним? Кто вы? Это Высоцкий, Владимир. Ваш сын жив. Он вас любит. В трубке долгая пауза. Потом всхлип. Прочтите, пожалуйста. Читает. Марина тоже слушает. Они вдвоем остаются среди писем. Письма лежат молчащей горкой на столе. У Высоцкого Таганка, концерты, страна, а у них только он между двумя мирами. Из 22 писем он не дозвонился только по 3 адресатам. Там за неделю так и не подняли трубку, а через неделю у Высоцкого концерт. Концерт он начинает с того, что читает эти 3 письма со сцены.